навес. Скамья и стол. Старик с лицом поэта, склонясь над пуделем, стрижет бугром руно. Как благородно плавны жесты рук, как благостны глаза, что кажется. А не нашел ли он призвание чудеснейшее в мире? И пес-подлец доволен, сам подставляет бок, завел зрачок и кисточкою машет. В жару кудлатым лешим склоняться тяжело, и быть красавцем нелегко, он умниц, он это понимает. Готово! Клиент скочил, как стрепанный, и наземь. Ты лев собачий, хитрый Дон Жуан с седою испаньолкою на морде. С балкона кошка щурится с презрением, а парикмахер положил на стол балонку старую, собачью полудеву, распластанную гусеницу в лохмах. Сверкнули ножницы, грохочет сеней вал, в очках смеется солнце. Пришла жена с эмалевым сутком, увядшая и тихая подруга, смахнула шерсть собачьего стола, газету распластала. Три тона украсили мглу навеса: бледно-зеленый, алый, янтарный, листья салата, томаты, хлеб. Друг другу старики передают с изысканностью чинной то но, что соль. Молчат, давно наговорились. Там, у себя на родине, когда-то читала о них я в повести старинной. Их старосветскими помещиками звали. Пускай не их, других, но символ тот же. И те же выцветшие, добрые глаза. И та же ясная внимательность друг к другу. Два сердца, спаянных навеки. Как этот старый человек с таким лицом изысканным и тонким стал стричь собак? Или в огромной жизни занятия другого не нашлось? Или рулетка злая подсовывает нам то тот, то этот жеребий? Не знаю. Но горечь в глазах у старика я, соглядатый, тайны не приметил. Быть может, в древности он был бы мудрецом, в углу на площади сидел лохматый в бочке и говорил глупцам-прохожим правду за горсть бобов. Но современность зла, свободных бочек нет, сограждане идут своей дорогой, бобы подорожали, и надо же кому-то стричь собак. Вот пообедали, стол пуст, свободные руки. Подходит девушка с китайским вурдалаком. И надо с ней договориться толком, как тварь любимую по моде окорнать.